Короче, сегодня... Блядь, да иди нахуй. Вот, короче, сегодня мы... Сегодня я. Да, и Саня. И он. Да, он вон тот. Так, вот так вот. Мы, короче, сегодня... Тренер, да, сегодня тренер. Да, а я не треню, у меня это, вот, ручка болит сильно. Да. Все, короче, все. Я оператор сегодня. Да. Что ты меня не снимаешь? Она в контейнере. Не снимай меня. Почти full план, что держу, погнали. Короче, это легко. Берешь такой, оп, поднялся, оп. Оп, ноги вперед и все. Называется. Ебать, руки-то мерзнут, блядь, оказывается. Я когда тренишь, не мерзну. Присел такой мальчик. Отойди, Ярик. Я сейчас въебу говорю, въебу. Камеру вырубай нахуй! Да иди, ну ты дура ебаная, я тебя убил. Чё ты не дал? Не знаю. Еба! Снимай его, снимай. Сними его. Блять. Надо было головой прям печатать. Чё ты не дал? Это было боковое винтом. Все равно устал. Я вчера ничего не делал, все равно устал. Ну, не дал, чё, блядь. Иксу летучим, во. Бит, блядь. Блять, улетает нахуй. Еще лучше. Фома, блять, спиздили нахуй. За пакетом бежишь. Нафиг. Сейчас опять улетит, будет смешно. Почувствовал. Вкус магнезии. Заебуться. Я на Северном полюсе. Миссия выполнена. Я спас пакетик. Я спас пакетик от этого пидорастического ветра. Да. Не улетай. На, как больно. Кто на левый, похуй. Ебать, снежный человек. Держи его. Держи, в натуре, блядь, положи. Магнезия, конч. Пакетик. А что вы не сказали? Какие притяжения. Нормально. Superman.
памятник теперь поставим. Тебе максимум поебалу вставят, нахуй, долбоёб. Законченная магазине на руки попала. Ты, блядь, ебанул пакет, нахуй. А что ты не говоришь, что там? Бля, при тебе ложили, Я нахуй. не видел. Песню где? Нифига ночь идёт. Ебать, облака быстро летят. Холодно! Ебать! Я так понимаю, сегодня развлекательный контент, да, Паш? Развлеку. Нахуй, что ты снимаешь? Магны измазался чуть. Пава, но уже лучше. Пробуй с брусьев, заебал. Давай боковой, Тома. Давай ты лучше боковой сделай. Ебать. Кола. Степла, да? Сибирь. Да ну нахуй можешь это снимать? Ебать тебе лицо нахуй. Его лицо видишь. Мама, ты лютый трикер, просто на районе, я отвечаю. Че, может, сегодня все, пиздец? Все, тренировка окончена, я ебу.
Я как будто сделал. Мама, самый, блядь, сухой среди нас. Мои говно. Все, я. Помогу. Фома чисто контент пришел, снимать ему похуй вообще. Где он вылезет, блядь? Головой. Мама, ты где? Ну, допустим. Ладно. Тебе еще нормально, Фома? Просто, блядь. Я знаешь, когда так делаю, я не вспоминаю. Я устал. Не просовывается. Неплохо. Че, пацаны, я готов тренить. Давайте начинать. Че, когда снимать-то начинать? Завтра. Такое лицо. Я заебался. Страдает. Баунти. Райское наслаждение. Блять! Ну, ваш генер напоследок. Ебать, короче, когда Фома потерялся летом просто. Плохо. Я думал, сейчас соскользнет и выебется. Ну, на этом, короче, наша тренировочка закончилась. Почему не жалеешь? А еще он был, Я был. и оператор был. Я и сейчас есть.